Как выучить таблицу умножения за 2 недели? Для своих учеников, которые не помнят таблицу умножения, я использую систему Лайтнера с помощью флеш-карточек. На самом деле методик запоминания огромное количество, но для моих учеников в 9-11 классе этот наиболее подходящий. Мы записываем примеры из таблицы на 45 карточках и делим их на 2 стопки. В одну стопку мы откладываем карточки, которые знаем уверенно, в другую те, которые знаем плохо. На обороте тех карточек, которые знаем плохо, мы можем подписать тоненьким карандашиком правильные ответы. Затем мы берем 5 карточек из второй стопки и прогоняем их в течение минуты, вспоминая правильные ответы, либо подсматривая на обороте. Далее берем еще 5 карточек из нашей второй стопки и прогоняем их также в течение минуты. После объединяем 2 наши группы и тренируемся еще минутку. На следующий день мы снова делим карточки на 2 стопки, и количество в стопке «знаю плохо» постепенно будет уменьшаться. Через 2 недели занятий каждый день по 5 минут вы выучите таблицу умножения.